вот как нас встретил лес. Провалился я по голень в своих берцах. Немножко изменились берега. Ну что, видео вообще не планировалось. Вот. Пришли мы с Вадиком сегодня в лес. Просто прогуляться. Ну, знаем, тут один бережок. Такой обширный был, хороший. А сейчас его немного подразмыло. И решили мы ночевать под открытым небом. Все с собой имеется нужное. Дождь не планируется. Вроде как, да. С собой есть пленка, есть веревка, но, скорее всего, ничего не будем делать такого. Сейчас планирую место для костра. Ляжем рядышком с бережком. Дожди были обильные, в принципе, последний месяц, даже не то, что последнюю неделю. И в связи с этим прям так хорошо размыло берега, но не сдаемся. На днях купил себе берцы. Боевое крещение они прошли тут же, погрузившись практически по голень в грязь. Сейчас на родненьких топотушиках хожу. Снаряжение у нас сегодня с собой по минимуму. Даже топора нет. Поэтому бревна ломаем. Дрова заготавливаем руками. От этого все интересней. Там большая часть дров, она такая илистая, именно в илистости. Ну, видишь, что затопило немного. Чуть нам некуда. Понемногу продвигается заготовка дров. Ну, думаем, на ночь нам хватит. Ну что, уже 8:30 вечера. Картошка запекается. Вадик готовит шампуры для сосисок. Вот такую мы сделали ветрозащиту. Как бы понемногу обустраиваем лагерь. Владик готовит уже наш ужин. Картошку достали. Вот будущий чай наш, чайный сбор. Печеньки. И запах дыма даже вот этот вот отгоняет зверей. Чай закипает. Вот фрукты. Мы уже кушаем. Кто-то там шуршится в кустах. Ну ничего. У нас есть печеньки, и нам все равно. 10 вечера. Уже поели. Приготовились. Спать. Я пока нет. Варик говорит, посидит, посторожит огонь. Ну да. Тем более я обычно в походах так и не сплю. Может быть, час максимум посплю и все. Сон пропадает. Решили то, что подкинем, ляжем спать и не будем больше подкидывать. То есть уже утром проснемся. Если потухнет, то просто заново разожжем, да и все. Да, в принципе, еду приготовили, поэтому разжигать даже не надо. Ну что,
2,5 часа ночи. Да, Вадик был прав. Тут прям хорошо высыпаешься. Не знаю, чему это способствует. Комары. Вот. Или нет. Костер почти потух. Ну и да, как делать нечего. Я встал, разжег. Валик тоже проснулся. Дело даже не в комарах, дело в физиологии. Ну вот, так что так. Мы уже не спим. Небо чистое, в звездах, красивое. Показать не могу. Все равно ничего не видно на камере. Речка шумит, костер пыхтит. Вокруг тихо, спокойно. Как Вот. говорится, бесконечно можно смотреть на три вещи. Как горит огонь, как течет вода, и как кого-то вставляет тренделей. Да, так у нас и есть. Огонь горит, вода течет. Ну что, всем доброе утро. Сейчас 5:30 утра. После вчерашней последней подкладки дров, точнее, да, которая стоялась у нас в 2:30 ночи. Как-то вообще, как я говорил, не хотелось спать. Ну, мы что-то прилегли, бамц, и уснули. Вот. Я просыпаюсь, Вадик говорит, за нами с того берега мужчина наблюдает. Ну, это, в принципе, не удивительно, так как это все-таки КМВ. Один лесок могут окружать множество поселений. Да, это, в принципе, везде так, наверное. И это не удивило, он что, посмотрел, да вроде и ушел. Ночь прошла спокойно. Это первая моя ночь под открытым небом. Классно, ты просыпаешься, у тебя звезды над головой, все в звездах. Небо было чистое. Сейчас, правда, пасмурно, солнышко не видно. Я вообще проснулся, не знаю, по ощущениям было, думал, часов 7. Костер уже полностью потух. Мы уже встали. Будем, наверное, кушать. Вчера сварили чай, практически его не пили. Так что у нас, ну, можно его подогреть. Именно в этом месте я бываю как бы часто. И когда я последний раз приходил, здесь вот это растение цвело. И вот уже образовываются ягодки. Я точно не знаю, что это, но мне почему-то кажется, что это что-то вроде малины, ежевики, что-то такое. Но листики не особо похожи, поэтому, если кто знает, что это, пишите. Птички поют, а на этом наш сегодняшний рассказ закончился. Всем спасибо за просмотр. На этом у нас все. Всем пока.